Сентябрь 2010-го – самое начало стройки. Поисковики еще не знают, что возведение часовни затянется почти на два года. Университетский преподаватель разработал проект, за основу которого был взят настоящий храм в Пряжинском районе. Мастер из Кутижмы согласился сделать сруб вручную. Но построить часовню окажется делом непростым. Зимой работать очень сложно, а летом у бойцов дел хватает и так. Ведь это полевой сезон, когда надо выезжать в лес и заниматься поиском солдат, погибших во время Великой Отечественной. Сейчас, когда строительство уже завершено, поисковики понимают, какую важную они выполнили миссию. Вот идея была такая, и мы ее, в принципе, воплотили в жизнь. Кто чем? Кто руками, кто деньгами? То есть всем миром мы именно создали, ну, по нашему, в нашем понимании, это какой-то рубеж жизненный. Вот это число. Это место на 39-м километре шоссе Петрозавод Суаярви еще называют Курганом Славы. В сентябре 41-го, защищая столицу Карелии, здесь погибали советские солдаты. Их останки поисковики находят до сих пор. Захоронения на Кургане происходят дважды в год. Спасибо, Господи, люди твоя, и благослови достояние твое. Освящение часовни совершил отец Константин из креста Воздвиженского собора. Он будет выполнять духовные попечения. Примерно раз в год приезжать сюда, совершать панихиды, молебны, встречаться с родственниками погибших. Это с одной стороны горе человеческое, но в духовном плане мы понимаем прекрасно, что это вот мученики, мученики за нашу страну. Эти люди отдали свою жизнь. Они, то есть нет больше той любви, как если бы кто душу свою положил за други свои. Вот это, они выполнили, вот эти вот солдаты, самую главную христианскую заповедь. И таким образом, конечно, их души в раю, конечно, их души теперь упокоены. Основными же хозяевами часовни останутся поисковики. Они же будут следить за ее состоянием. Впрочем, возводили аккуратно. Строение должно простоять не один десяток лет. Немало слов благодарности услышали бойцы поисковых отрядов за свое дело. Депутат Государственной Думы Валентина Пивненко подарила им точную копию знамени победы. Такое же в мае 45-го было поднято над Рейхстагом. Это символ нашей победы в тяжелой войне, когда стоял на кону вопросы государственности и вообще сохранения. Будет ли вообще Россия, ну, на тот момент СССР, будет ли вообще существовать как народ? Это символ нашей победы над фашизмом, символ того, что мы одна из самых сильных наций, держав в мире. Это знамя теперь будут поднимать на кургане славы во время различных торжеств. Оно будет сопровождать поисковиков во всех их делах. Дмитрий Егоров, Александр Родькин, Вести Карелия, Пряжинский район.